125. Я заехал в накопитель. Готовьтесь к правому повороту через 1 километр. Ну что, левый, правый. Какой быстрее пойдет? Стану в левый. Хоть визуально правый меньше, но я стану в левый, потому что я уже так несколько раз прокололся. Ждем. А не зря я поехал. Первый ряд в левый. Видите? Пришел мужик и открыли еще несколько рядов. Все. Так, 3 часа 42 минуты. Это получается час 10, час 17 я простоял до получения билета. Билет на 11:15 с розеткой. Сейчас у нас 9:30. Типа через 2 часа. Но не факт, что он уйдет в это время, потому что задержки. Потому что паромов я вообще в порту не вижу. Один стоит, как стоял тот ДФДС, то, что мы утром видели. И больше нет. Никто не приезжал, никто не уплывал. Поэтому это 11:15 может оказаться и вечером. Волны большие, да. 203-я линия. Этот нормально свалил. А этот что так спешит? XPO быстрее не уплывет. Да, 203, значит это вправо. А, приплыл он ирландский какой-то, Irish Ferries. ПО тоже стоит один паром. Ну, то есть движуха есть. Не спеша, с задержками, но движуха есть. Не колом стал порт из-за шторма. Это тоже хорошо. Ну, у меня есть еще 11 часов на все про все. И в принципе, если что, на Сивипе можно будет заночевать. Главное доплыть, а там уже или на Сивип, или на Марк поехать. Поэтому я сегодня не переживаю. По большому счету все равно. Вот моя 203-я. О, с нее уже заезжает даже. Кто-то заехал. Но я явно не сейчас поеду. А могли бы меня сейчас сюда отправить. Сейчас залетел последний, встал бы с розеткой. Тут бы все, наверное, и офигели. Ну что, все, отдыхаем. Господа, если вам видно, пришел паром, его заводит, оказывается, буксир. Я думаю, что за веревка там от него в сторону идет. А его буксир заводит в док. Там где-то я его видел, и когда предыдущий паром отсюда отплывал, тоже буксир там мелькал, но не видно было. А сейчас я понял, то есть заводит и выводит из этого лагуны этой, как это, заводь, залив. Короче, из порта паром, буксир. А время уже 11 часов, и по идее, по расписанию, это мой паром. Но табло показывает, что еще те, что вот на 7, на 9, я думал, что они по расписанию, там написано, что по расписанию.
Ну, мне кажется, что и в группе пишут ребята, что на 7 утра у кого паром еще здесь стоят в линии, не отплыли. То есть, по идее, это мой, но по факту, скорее всего, это будет не мой паром. Сейчас посмотрим, как это может быть такое, что они все на 7 утра получили билеты, еще стоят, а мне на 11:15 дали, я сейчас уплыву. Не, было бы неплохо. Но вряд ли такое будет. Ну, шторм нормальный, вон как буксир качается. Видите, вдалеке его мачта торчит, и вон как его колбасит туда-сюда. Ну что, господа, уже время у нас 12 часов. Паром этот, что прибыл, выгрузился и закрылся. Все, стоим дальше без движения, никого на него не пускают. Похоже, еле он прибыл, но ветер усиливается. Это вот стекло у меня не грязное, не из-за дождя, это соль с моря. Качает кабину. Ждем дальше. Никаких новостей, никакой информации, я не знаю, как так. Табло в прошлый раз, вон, не знаю, видно, нет, наверное, табло в прошлый раз показывало задержки, примерно хотя бы во сколько, а сейчас не показывает. Ничего. Так и стоим. Вон чел еле идет. Сейчас снесет его. Я уже хочу сходить пипи. Но, блин, страшно вон выходить на улицу. Такой ветерган. О, еле идет чел. Офигеть. Около 40 метров в секунду порывы. Порывы до 60. Посмотрел по прогнозу. Короче, до ночи такая фигня. 3 hours later. Господа, дело принимает странный оборот. Паром, который тут стоял, закрытый, к нему приплыли 2 буксира и утянули его куда-то подальше. Похоже, волна поднялась такая, что его об рампу эту погрузочную шмонает. Они его оттягивают в бухту. О, бухта это называется, я забыл. А по чатикам, по твиттерам проскакивает информация, что все паромы отменены до 5-6 часов вечера. Но они так говорили еще и про утренние паромы. Ну, какой-то же я сам видел, как грузился и уплывал, когда я сюда приехал. И приплыл потом, вот, этот паром приплыл. Ну, все, теперь, возможно, уже точно закрыли. Еще есть информация из группы. Ребята говорят, что закрыли мост вчера, где мы ехали. Елизаветы, этот мост. Когда вчера его перекрывали из-за ДТП, то ребята сейчас говорят, что его закрыли из-за сильного ветра. И пускают всех через туннель. Там сейчас пробки еще больше, чем вчера. В обе стороны. Веселый денек сегодня. Начал снимать ролик про таможню, а заканчивается он веселой пятничкой. Пятничка сегодня. 3 часа уже с копейками я отстоял. Через 6 часов будет 9. И если паромы, как и говорят, не пойдут до 6 часов вечера, то я отстаю здесь 9. Видел несколько машин с линии с очереди уехали. Развернулись, уехали из порта. На 9 утра у них были билеты. Видно было в окошке. Такую же штуку дают. Вот у них в окошке было на 9:15. Развернулись, уехали. Время заканчивается. Поехали, наверное, на паркинг. Ну, а я думаю, что куда мне ехать? Мне 9 надо здесь отстоять тогда. Переплыть сегодня. Ночью ветконтроль. И завтра с 6 утра у меня выгрузка. Посмотрим. Окно у меня все больше и больше закидывает солью. Ветер, конечно, офигеть. Я сходил все-таки в эти помещения, в сервис. Там кафешка, магазины.
Туда шел нормально, в спину подталкивало, несло. А назад против ветра один раз я даже остановился, потому что я не мог идти. Но он такой порывами. Жесть, короче. Сейчас, может, вставлю эту вставочку. Я вертикально там снял на телефон. Камеру с собой не взял. Может, что видно. Ветерок. Господа, 7 часов прошло. 7 часов прошло. Приплыл паром. Пустой или не пустой, пока не видно. Но не факт, что мой. Я уже и покушал, и полежал, и с коллегой поговорил сзади, что стоит. Осталось общего 4:20. И 7 часов уже прошло. Если это не мой, то как раз до следующего 2 часа девятка выгорит. А за 4:20 не факт, что успею я доплыть. Ну, ветер немножко стих. По людям, которые тут ходят, не скажешь. Я уже стекла, кстати, чистил. Это их опять закидало солью. Немножко ветер стих, но не до конца еще. И по прогнозам порывы там какие-то вообще бешеные и на ночь тоже. Так что тут окошко вот небольшое есть. Как раз, кстати, ребята писали в чате, что с 5 до 7 где-то окошко стихнет ветер, а потом опять будет до утра, а то и даже до воскресенья. Там какая-то скорость ветра очень, очень космическая. Я уже говорил, да, что мост закрыли. Там фура на второй дороге возле Лондона, на мосту высоком таком, там, где мы обычно тоже сюда едем по дороге, фуру перевернула. Пробка, закрыли тоже, а вторую дорогу. Короче, веселый денек. Пришвартовался, открыли шлагбаумы, опускается рампа на него. Или еще не опускается? По крайней мере, зашевелились оранжевые человечки. И открыли шлагбаум. Значит, что-то будет. Приехал какой-то Land Rover английский с прицепом. Ну, вот эти ребята стоят. Тот ряд весь я видел, я когда ходил в магазин, смотрел. На 9:15 там очень много машин. Возможно, что их первыми пустят. А мы будем ждать следующего. Ну что, начали грузиться. Уже и те, кто вот рядом со мной. Но я подошел, спросил у работника. Говорю, на этом или на следующем? Он сначала сказал на следующем. А потом говорит, хотя, maybe и на этом. Потому что многие же поуезжали. Не стали ждать. У меня уже прошло 7,5 часов. 7:42. И плюс 2:20, когда я заехал. Общего было. Осталось 3,5 часа. Ну, короче, долго сегодня. Ну, хорошо, хоть пошли уже паромы. Это уже радует. А то менеджер мне прислал смс-ку, что типа вообще не едем сегодня, все отменили. Я говорю, вроде как стоим, никто не выгоняет отсюда. Если выезжать на паркинг, найди еще этот паркинг, там сейчас везде пробки. Все знают, что порт закрыт, все на паркинге. Это раз. А во-вторых, потом, когда откроется, например, завтра отстоять опять-таки 9, и опять становиться в очередь, а завтра очередь еще больше будет на паром. Не, спасибо. Я вот здесь в линии
7:40, если не на этом, то на следующем у меня уже 9 точно будет. А если на этом, то в принципе за 3,5 часа должен доплыть на Сивип. Сразу с парома становишься на Сивип и спать. Ну, точнее, сдал документы и спать, а утром можно ехать. Такой план. Ждем. Интересно, хватит ли места нам на этом пароме. Я шучу с розеткой, то есть меня только в самый хвост, на верхнюю палубу. Начало-то уже все, поздно. Только если теперь самым последним. А там, напоминаю, очередь еще те, кто на 9 утра стоит. Сижу, вот смотрю, все еще грузится. Сколько я вам говорил, было минут 7, было с чем-то часов, 7:40, уже 8:30 у меня пауза. Я уже думаю, блин, не срывайте ко мне ее. У меня уже осталось меньше 3 часов. 2:40 где-то, 2:50 общего времени. А он уже час грузится. Сколько ж он будет плыть в волны, в шторм. А потом еще швартоваться. А потом мне выехать надо. Я уже боюсь, чтобы меня вон эти полчаса не трогали. Дядька этот несколько раз подходил, тут легковушки запустил. Одну машину здесь стояла с экспошка, помните, с опасным грузом. Тоже ее запустил. И еще вон едут и едут. Или куда они уже едут? Нижнюю палубу уже закрыли, шлагбаумы поставили. Или это они просто переезжают в другую? Они, наверное, переезжают в другую линию. Уже, чтобы уже меня не трогали. На следующем поплыву. Еще сейчас, пока тут приплывет следующую, там Скалайса, говорят, уже грузится. Тоже пишут ребята. То есть он уже скоро приплывет. Как раз часик, полтора-два поваляюсь еще, и уже полная смена. Даже 11 может получится. И все. О чем мне на таможне все равно спать останусь. Поэтому дядька не зови. Я вот как-то, я же говорю, 8:30. Вот и думал, что нормально. Или 9 отстаю, или еще у меня общего времени там как раз остается переплыть. Но не под самый конец же. Не под самое закрытие. То есть 7 часов, там 8 ровно. Хватило бы смены. А когда вот 8,5 уже отстоял, уже обидно будет срывать. Maybe I wait next. Maybe... Okay, no problem. Подошел, ребята, ко мне. 8:35 у меня. Позвал. Я смотрю, подошел к тому. И тот говорит тоже, что у него времени нет. Можно я поставлю на следующую? И я спросил, можно я поставлю на следующую? Он сказал, окей, стой. Очень хорошо. Пока хорошо. Короче, господа, не знаю, чем дело закончится. Не видно. Но хлопцу этому сказали, я окно успел открыть, услышал. Блин, он мне ничего сказал, просто сказал окей. А ему сказал, что следующий только утром. С фрига, с розеткой. А мне я просто спросил, говорю, типа, может быть на следующем нету времени. Он мне показал, все, типа, хер с тобой, стой. А потом к тому подошли, а тому объяснили, что следующий, блин, так бы я поехал, рискнул бы. Но у меня осталось реально 2 часа 36 минут. Он еще не отплыл. Только закрылся шлагбаум. 2 часа 36, даже рампы еще не поднялись. Не успел бы я. Так что, даже если утром, то и фиг с ним. 2:36 нет, нереально. Так что ложусь спать. Разбудит. 3 hours later. 8:43. У меня уже пауза 11 часов 10 минут. Пришел следующий паром. На него грузится. Автобусы
Каушки пока. Интересно, позовут на этот или пролет. Я на готове. Поспал часок где-то. Полтора, может. Ну что, вроде меня позвали. Господа. Подбежал, что-то помахал, но я смотрю, рядом со мной никого вокруг нет. Значит, наверное, меня позвал. Или уже нет. Ну вот же. Okay, upstairs, yeah? Фриго! Up, yeah, yeah. Поворотники ему надо было зачем-то. Только зачем, не понимаю. С аварийкой, короче, ему надо. Все, теперь я понял. В прошлый раз тоже мне что-то про аварийку говорили. Ну что, 11, больше там уже даже, сколько я там отстоял, уже не знаю. Ну нормально, так отстоял, почти 12 часов, 9 вечера. Сейчас посмотрим, сколько будем плыть. Вправо показывает. А, типа заворачивается. По центру стать? Ага, по центру. Понял. За мной еще коллега, который со мной... А, вот, он хочет. Ну, в принципе, нормально. Смена пошла. Сейчас приеду. 12 уже будет на местное, пока документы, то все, может утром отдадут. Ну, правда, на 6 утра разгрузка. Смотря теперь, как документы отдадут. Я теперь за 15 часов, по идее, должен еще успеть. Только я не выспался, конечно. Ну ничего, пока буду ждать документы, посплю. Короче, сам себя немножко обхитрил. Но по-другому было много, конечно, других вариантов, но они все были, мне кажется, не очень. Это был для меня самый простой, без нарушений, без всяких распечаток, без ничего. Я, конечно, ожидал, что будет немножко пораньше, ну ладно. Что поделать? Какая работа? Пошли отдыхать наверх. Должны кормить бесплатно. Выезжаю с парома. 2 часа 10 минут заняло нахождение на пароме. 13 часов 40 минут. Вся переправа с постановки в линию. А с момента открытия смены 18 где-то часов. И где-то 16 всего. 15 с половиной. 15,5-16 часов полностью от заезда в порт. Такая статистика получилась. Такая переправа. Самая долгая моя переправа. И думаю, наверное, не только моя. Уже 12 часов по местному времени ночи. У меня в 6 утра разгрузка. До нее 230, по-моему, километров. 240. Где-то так. В Бельгии, там недалеко от Гента. Но сейчас мне еще надо пройти ветеринарный контроль и таможню. Сколько она займет? Дядька не увидел.
достать, меня пропустить. Гнал на всех парах побыстрее. Ну, в принципе, сколько бы она ни заняла, я же говорю, у меня 15 часов, ну, уже минус 2, уже 13, то есть до часу дня. Но еще надо на мойку будет заехать. На обратный рейс у меня в Англию медикаменты будут. Фарыш надо включить. Ну да, получилось, что поспал я совсем чуть-чуть, а уже как полноценный 11-часовой отдых. Ну и не сделай я так, тоже плохо. Уедь я на том пароме, я бы нарушил. Да, отстоял бы, опоздал бы на выгрузку. В субботу бы поздно приехал. Ну пофиг на выгрузку, она вообще, может, ее в субботу нет даже, может, там выходной. Потому что задание у меня на сегодня она была. Если в субботу выгружают, то в принципе выгрузили бы в любом случае. Но было бы поздно. А в Бельгии и так с паркингами. Да там и так нету, мне придется где-то стоять, я же говорю, неизвестно где. Мне на оранжевую линию. На контроль. Куда мы приехали вообще, я что-то не заметил. На старый порт, да, на старый порт приплыли. Сейчас интересно, конечно, работают ли брокеры эти, которые должны мне и таможни это документы делать. А то что если не работает, то все равно до утра придется стоять. До 8 утра. Что-то оранжевая линия закончилась. Но я уже узнаю, где мы. Уже, собственно, приехали. Паркинг П03. Вот он справа. Сколько ж мне придется вырезать, сколько ж мне придется монтировать. Не знаю, наверное, не буду разделять этот ролик. А то начал с одного, заканчиваю другим. А может, разделю. Если разделил, то извиняюсь, что не поздоровался в начале. Получается, уже прошлого ролика. Этого, точнее, да, все правильно, этого. Ну вот, видите, паркинг Civic. Таможня, он пустой. На нем всегда есть места, на нем можно стоять паузу, если твои документы, ну то есть если тебе надо сюда заезжать. Если тебя нет в системе, что тебе не надо сюда ехать, то нельзя здесь, конечно, ставить. А если у тебя есть сюда задание, ты будешь документы подавать, значит ты у них в системе есть, они тебя в принципе не трогают. Но мне это уже не грозит, похоже. Надо получить документы и ехать. The next day. Ой, доброе утро, если оно доброе. Короче, не дали мне достоять 1,5 часа, 7,5 часов. 1,5 часа не дали до 9 достоять. Приехали, начали стучать, кричать, едь на рампу, пломбу, контроль. Вот я съездил уже контроль пломбы. Надо было не ехать. Что-то я с просонья просто затупил. Надо было сказать, что идите нафиг. Дело в том, что они приехали где-то 1,5 часа назад. Час, может, назад. И сказали, что пауза. Я говорю, что нет. Ну, то есть, потому что еще было, хватало времени. 5 утра где-то было. Он говорит, что проблемы с документами. Потом приехал еще через
10 минут вернулся, сказал, проблемы с документами. Можешь спать, через часа 3 я только буду. Ну и все, я думаю, ну отлично, достаю паузу. И тут вот опять, понимаете, вот как с паромом на... Там 8,5 было, здесь 7,5. Ну с паромом-то фигня было, переплыть и все. А тут мне еще ехать 150 километров до первой выгрузки, потом на мойку, потом на загрузку. Мойка, может быть, и отпадает. Может быть, помоюсь я в понедельник. Перенесли загрузку в понедельник с 8 утра на 2 часа дня, так что я успею помыться и высушиться. Ой, такие дела. И сейчас сказала ждать документы. Вот посмотрим сейчас, через сколько они дадут. У меня, не знаю, сколько времени осталось. Трансикс опять сбросился. Сколько у меня прошло тут времени рабочего. Короче, вот такой рейс. Офигеть. Не, я поспал, как приехал, лег спать, где-то часов 5-6 я поспал. Нормально. Дотяну уже до обеда. По идее, у меня, я считал, что в час дня закончится. Я себя в 0 где-то открылся на паром. В час дня. Ой, не в 0, а в 10 вечера. Да, значит 13, а сейчас уже 8. 7 часов осталось. Ну, за 7 часов я, в принципе, успею, если сейчас вот прям быстро отдадут. А, кстати, не знаю, что вам сказать. Ну, я же ставил паром. И до 9 мне еще 14 часов 50 минут. То есть, получается, оно мне засчитало паузу. Получается, что засчитало паузу. Я ставил этот на пароме, собственно, паром. И когда сюда приехал, я его не выключал. Я съехал на молотках, на рулях и закрыл страну. Нет, даже не закрывал страну, просто встал. И получается, засчитала паузу. Значит, у меня новая рабочая смена. Значит, все отлично. Вот так бывает. Таха ошибок не дает. Интересно, что с контролем. Ну, билет на паром надо сохранить, и все. Я думаю, что проблем не будет. Стоял долго перед паромом, 11 с чем-то часов. Переплыл. Здесь отстоял еще 8,5. Ой, 7,5. Думаю, что все должно быть нормально. Жду документы и будем заканчивать. Все, товарищи, 8:30 утра. Привезла мне девушка документы. Сколько я тут отстоял? 30 минут после того, как пломбу посмотрели. Так что начинаем рабочую смену. Вот такой получился ролик. Такой у меня первый раз. Вот так бывает. И задержки вот в порту, что я, честно говоря, в шоке по этим. Ну, растерялся я. По вот этим закрытием смены, открытием смены. Я ж не закрывал смены. Просто становился, не ожидал столько длительного, столь длительного ожидания. Не предполагал. Поэтому смену я перед тем, как дернулся, закрыл, открыл. И сейчас вот тоже, когда приехал, я думал, они быстро. Сказали, жди, сейчас приедут. Ну, я и заснул, проспал до утра, пока он не приехал. А это уже было много времени прошло. И сейчас, перед тем, как трогаться к рампе, я тоже закрыл, открыл. Но на кроватках молотки даже не успел поставить. Я же говорю, что-то прилетело, быстро, давай. Надо было, наверное, все-таки сказать, что давайте через 1,5 часа. Хотя она уже приехала и ждала. Видите, уже, наверное, тоже плохо. Ладно. Ничего не нарушил пока что. У меня времени еще 7 часов. 6,5 уже осталось. Это по тому времени, которое я считал с момента, как я тронулся на паром. И Таха уже показывает новую смену. Хотя я сделал распечатки, нифига там не понял, почему она засчитала мне 9. Или что она мне там засчитала. Потому что по Тахе не видно. Там видно, что я сел на паром. А спустился с парома, там не видно почему-то. Отдых тоже там не написано, что... Ну, общий суточный отдых там получается. Пришлось делать распечатку за 2 суток. Ай, ладно, не буду грузить. Все равно, кто не смотрел. То есть, кто не в теме, тот не поймет. А кто в теме, тот, собственно, сам знает, сталкивался с этими вопросами. Все, всем спасибо за просмотр. Поехал я на выгрузку.
150 километров, выгрузиться, 100 километров проехать, помыться и искать там, где до понедельника. Всем удачи, всем спасибо, обнимаю. Пока.